сами захотят предлагать темы сделать Вот это уже переход на другой качественный уровень. И здесь важно не потерять это желание и дать им возможности шире. Мы, например, проводили городской молодежный конкурс, и вы можете не обязательно вам его, конечно, организовывать, но у вас могут проходить много конкурсов. Или в области проходят конкурсы, или проходят городской, или вообще все украинские. И они могут подавать свои видеоработы туда. И чтобы они могли выходить за рамки киноклуба, чтобы их вот желание и стремление расширялось. Вот это один из примеров. Дальше свои, конечно, ребятки на клубы мы подключали к организации фестиваля току потому что фестиваль проходит в Киеве, и потом он проходит по всем городам Украины. И там можно работать волонтерами. То есть участвовать в прокате этих фильмов, участвовать в дискуссиях. И вот мы их подключали, в том числе вот они разрабатывали символику этого фестиваля, там, дружили с партнерами, находили общие, записали пресс-релизы. В общем, кому что нравится. Вот кто хочет быть журналистом, пожалуйста, напиши пресс-релиз и проведи какой-нибудь мероприятие. Вот мы и стали возможностью они могли развиваться дальше. Это они снимали свой собственный фильм о развитии волонтерского движения в Ялте и неожиданно для себя заняли даже первое место, выбрали камеры и были безумно счастливы. То есть возможность для них надо будет искать дополнительно, чтобы они могли потом расти и использовать эти свои способности. И что касается ошибок, я уже завершаю, потому что у нас сильно там уже не задерживать. Ну, это те ошибки, на которые мы вышли. Может быть, вы что-то посоветуете и что-то добавите. Это то, с чем мы сталкивались, какие бывают вообще ошибки, когда э, создаешь киноклуб. Первое, это когда нет э, общей идеи. То есть, если киноклуб создается ради киноклуба, это действие ради действия, оно долго не продержится. Mm -hmm. Киноклуб рассуществует полгода. Все-таки помимо того, что мы смотрим фильмы, должна быть какая-то более важная идея. У нас это была идея прав человека и идея человеческого достоинства, что, ну, центральная концепция прав человека, мы всегда работаем над этим. Здесь важно, это может быть общая э, творческая какая-то идея, это может быть какая-то общая ценность, с которой да, мы движемся и так далее. Допустим, это может быть идея толерантности. Я не знаю, классно у нас в Крыму просто было очень много школ, где существовали межэтнические конфликты. Конечно, они не на уровне прям совсем там по общины драк, но была определенная напряженность, в Крыму около ста национальностей, поэтому, конечно, у нас там проблем хватало, но как-то мы успевали их регулировать, но тем не менее были у нас очень конфликтные там, флиптные, там э, села, где серьезная была противостояние. И тогда вот учителя, которые свои киноклубы открывали, они, конечно, в основном брали идею толерантности, терпимости, умения жить вместе, да, культуру добрососедства, зависимость от а, тех проблем и задач, которые вы себе ставите, все-таки нужна какая-то общая идея. Я так думаю, что... Да, конечно. Да, конечно. Я, возможно. Я так думаю, что есть идеи более бл благодарные для клуба, для медиаклуба и менее. Да, национальная вот есть... идея, как вы думаете, Национальная? Да. Ну, честно, сейчас, наверное, для Украины нам точно надо будет много чего пересматривать, и в том числе и национальные идеи. Я думаю, может быть, идея ну, национальная, где есть, конечно, культура. Я не люблю. Вот если как бы как культура, как культурные да, какие ценности, Это потому что все-таки ну, вот для меня как а, человек, который работает в том числе и с вопросами дискриминации, иногда дис... национальные идеи бывают очень опасны. Да? То есть, Вопрос стильной нации, то есть это все такие очень тонкие вопросы, да, на самом деле, если мы говорим, что у нас поликультурное общество и у нас разные институты, и разные этнические группы, то вопрос национальной деятельности. Если, допустим, вы говорите о с в рамках школьной программы, да. Если вы хотите по принципу киноклуб, грубо строить по принципу того, чтобы показать особенности культуры, да, приобщить какой-то определенной национальной. В этом нет ничего плохого. Вопрос в том, что просто, да, мы не перегнули палку, да, и не забыли о, о, о много, о много конфессиональности, о много национальности. То есть вот этот вопрос. Если брать, допустим, культурный аспект, у нас в Крыму были такие учителя, которые брали за основу вообще культуру при общении, к культуре, к языку, к каких-то особенностях, и они шли по пути все-таки знакомства с разными культурами. Они брали у нас, допустим, есть русская культура, украинская культура, крымская, татарская, греческая. Вот, э, наиболее представленные группы, да, этнические они брали. И они вот шли в киноклуб, показывают, там, допустим, первый месяц они по такой теме идут, да, то есть они подбирают там фильмы, допустим, о крымских татарах, о депортации и так далее. Потом, допустим, о греках. Вот, в данном плане, да, они брали вот за основу расширения кругозора. По-разному смотрим на вот этот вопрос. Просто вы со своей точки, я ну, своей. Точно. я просто должна была да, сказать, что да, есть Беларуси да. преподаватель да, и угу. Ваша да. задача — приобщение к белорусской культуре. Да, я так понимаю. Да, вот в рамках предмета. Ну, здесь как раз таки... На... Вот как вы это... Да, ну, по-честному, киноклуб, поможет. Помощник киноклуб может помочь как раз таки показать многие примеры особенностей и многогранности белорусской культуры. Разные аспекты. В данном случае нет ничего плохого. Вы говорите о культуре. Я говорю о том, что просто есть опасность перерастания в да, людей, деятельность. Да, так. идентичность, да, как они тоже это используют. В принципе, в данном случае, конечно, визуализация культуры, да, и в том числе и белорусской, особенно язык. Вот мы, мы сами, честно, я много белорусских фильмов документальных знаю, они мне безумно нравятся. И я только благодаря документальным белорусским фильмам, вот, я почувствовала эту простоту белорусского языка, он же еще в чем-то перекликается с украинским. Вот для меня именно белорусские фильмы, но тем не менее с повышая интерес в этом дискуссии родителей в отношении, как они думали о ценностях этого фильма и их дети. И они намного-намного ошибались в своих детях в лучшую сторону. А речь шла о фильме, не знаете ли вы этот фильм нет, «Список Киселева», где идет речь. Я тоже советую вам посмотреть. Несмотря на то, что он имеет детскую тему, mm -hmm. сюда приспеваются очень человечные моменты, людей еврейской национальности, а русский человек был один за фронт. За линию фронта разобрали тысячи километров через всю э, да, стрельбу и э, военные действия, связанные с Великой войной. И когда евреи бросали своих же детей, готовы были убить своих детей, ради того, чтобы они получали и дали возможность пройти через линию фронта остальным живым. И этот документальный фильм освещает э, оставшихся живых людей, перешедших эту линию в Вот вы показываете этот фильм в разных домах и домиках. Я скажу, цель проблем... да, ваша цель была поработать, поработать с проблемой или... Ваша цель была понять, дать возможность родителям понять, насколько дети э, могут адекватно оценить ситуацию, историю, происходившую mm -hmm. тогда и на сегодняшний день. Есть такое понятие, что, в общем-то, это не ну, бросать, убивать детей, убивать их, это, как в прочем, в какой-либо профессиональности не есть хорошо. И это был один из ключевых моментов, когда, пытаясь спасти себя, родители ушли на убийство собственных детей. Я понимаю, вы работали уже со старшей школой, да? да? Да, это уже был девятый класс. Да. В данном случае это хороший пример того, если вы хотите вообще в это все еще вовлекать родителей. Потому что если есть у вас цель, в том числе родителей, у нас такого опыта у нас не было. Вот, спасибо за пример, он действительно очень ну, интересный и очень интересный и очень показательный. У нас был просто опыт создания родительских киноклубов для родителей вместо родительских собраний в школах, где были межэтнические конфликты. Вы там тоже показывали темы у вас в школе тоже есть эти проблемы. Ну, конечно, многим родителям в лоб так нельзя сказать, потому что знаете, что они сразу учат, о, у нас все прекрасно, замечательно, вообще идеальная семья. У нас был такой опыт. Но мы как раз таки с учителями многими приходили к тому, а как теперь совмещать и родителей, и детей. Может быть, стоит их вместе приводить на вместе, может быть, стоит вместе, вместе, они друг друга друг, И, и на, возможно. Именно идеальность то, что они смотрели одновременно одно и то же в разное время каждый имел свое, сидел каждый свой ребенок, вот, а люди детей тёрка, вот, ребенок отдельно, и люди отдельно. И вот там сопоставляли, были страшнейшие факты. Много было? А, на первый показ приходило до 10 человек, учитывая, что в классе 30 человек, но на третий показ приходило больше половины. Mm -hmm. И они стали... Многие учителя вышли вообще на создание после таких пробных, у нас был такой пилотный проект, вот. и после некоторых школ школах учителя перешли от такого киноклуба разового, они вот есть, создали, значит, что такое типа школа для родителей. И вот туда приходили психологи, не разные темы обсуждали, тоже брали за основу разные фильмы. И вообще часть родителей начали вовлекаться вообще в работу школы, совместно проводить мероприятия. И они вышли на другую постоянную -то Поэтому да, есть такое, но это, если честно, вот, ну, есть у нас опыт родительских киноклубов, но это, если честно, предмет ну, отдельной беседы. Если, там, ну, у нас есть некоторые разработки, если ну вот, допустим, пример, который вы говорите, это тоже очень интересный опыт. И ну, действительно, идея такая очень интересная, и стоит, конечно, подумать, как ее использовать. И заканчивая уже еще пару шагов на завод, это ошибка да, когда весь кинокуп превращается в выяснение отношений, на да, разборки и так далее. И вот здесь опять -таки, важно не допустить первую ошибку. То есть, если есть общая идея, да, то как раз-таки всегда можно учить внимание. ребятам. Мы здесь не для того, чтобы личные отношения объяснять. И второе, как мы еще решали эту проблему, мы всегда на, на, киноклубе мы принимали правило, что даже если мы критикуем, то мы критикуем идею, но не человек. Идея мне может не нравиться, да? я могу идею как угодно критиковать, но человек остается человеком, я его уважаю, и тем более я уважаю за это мнение. То есть вот эта вот культура ведения дискуссии очень важна. Мы писали эти правила, и у нас просто висели на либо слайд, либо просто плакаты, где были эти правила работы, и мы, если что, напоминаем. И еще две ошибки, с которыми мы встречались в других киноклубах, это когда вот отсутствие каких-то внешних проектов. Когда киноклуб начинает боиться только внутри себя, больше ни с кем не контактирует, и вот такой становится закрытый, элитный. Но у нас даже там, были примеры, когда некоторые киноклубы говорили, давайте мы вообще свои членские билеты введем, там что-то знает, не партийный билет. Ну, то есть, это тоже очень важный момент не стать такой вот замкнутой системой и не пускать другую. И вот здесь очень важно вот эта ошибка четвертая, и не допустить это круговорот идей. От этого нужны новые люди, новые гости, новые э, участники. Если приходят новые люди, их надо принимать, вовлекать. И в этом страшном нет, если даже кто-то предлагает какую-то идею, которая ну, совершенно противоречит, ее важно выслушать, потому что иногда бывает, иногда настолько завалился внутри себя, что даже теряет какую-то адекватность, связь с реальностью и так далее. Но чаще всего пример от этого... Да, киноклуб становится таким, знаете, тоталитарным. Если вы видели фильм «Эксперимент Волна», когда, да, там учитель создает экспериментально, да, как бы, так, пример тоталитарного государства, то очень быстро люди, особенно дети, они втягиваются в какую-то такую общность. Почему проблема неонацизма, да, сейчас возникает? Потому что неонацизм дает возможность, там, принадлежности к чему-то важному, к чему-то сильному. И в этом опасность. Дети хотят эту принадлежность. видели примеры в Украине нескольких киноклубов, стали такими элитарными. То есть сюда входят только самые интеллектуалы, сюда входят какие нибудь самые такие вот... Ну, самые-самые. Все, как только в киноклубе звучат эти идеи, что мы чем-то лучше других, что мы какие-то тут особенные, членские партийные билеты пошли и все остальное, вот это уже значит очень большая проблема, и надо срочно что-то делать. И, в принципе, ну, это вот те ошибки, с которыми мы сталкивались и постоянно пытались преодолевать. Но если очень кратко, Вы большое вам спасибо, что в такой поздний час вы меня дослушали и не уснули. <плодисменты> Мне бы хотелось абсолютно искренне, чтобы вы сказали, насколько вообще полезна эта информация. Вы в том числе сейчас думаете о том, чтобы ее пообщить и покупать. У вас есть вопросы? Как бы, да, да, нет, более того, сейчас секунду я отвечу на ваш вопрос, я просто пока не забыла, мы сейчас доделаем свой сайт Альменды, вот название организации. Я как раз тоже Оксане пришлю ссылочку, и там будет отдельный как раз таки ну, как это, вставка, да, раздел этого сайта, именно методика. И там будет вывешено все, что мы уже успели натворить за это время, в том числе вот, там, пособие, которое я принесла, какие-то фрагменты из него. Мы полностью электронную версию пособия не имеем права с точки зрения авторских прав вешать, что мы имеем право в печатном

Значит, за такие. А ну, бесплатно. Там не надо сейчас ее отправлять, так слишком. у меня больше нечего. Раньше мы ее там продавали по 20 гривен, по себе 20, сейчас нет. а сейчас нету закончилось. <связывается> мы не все успели вывести с Крыма, там. Да. Но выезжали так, знаете, я со столом и скулом выехала, и все. Через месяц. Ну, пока чёрт. не могу ехать. Вопросы по поводу вопроса бесплатно, либо работали, да, это а, бесплатный факультатив. У нас тем более ну, вот в университетской системе не предполагалось дополнительная оплаты за это. Я знаю, что в школах да, есть система, когда заводится факультативный. Там... Но да, ну, реально это бесплатно, на самом деле, то есть какие-то смешные деньги, если вообще не есть. Но мы работали бесплатно. На нагрузку эту нашу, ну, то есть нагрузку это не учитывалось. Единственное, что мы потом вышли просто на научный кружок, но это тоже нам ничем никак не орупнулось. То есть мы ничего за это не получали. Что касается финансирования, то сам киноклуб денег не требует. Единственное, что, на что мы тратились реально, это на кофе, чай и печенье. Поскольку у нас был поздний киноклуб, еще многие студенты приходили голодные, чтобы они там по не попадали, мы там ну, на свои собственные деньги скидывались там по двадцатке и покупали там печенье, чай, кофе. А потом ребята сами запустили систему так называемых чаевых. И они после... Мы сами как преподаватели не имеем права собирать деньги, вы сами представляете, чем это. Ну, потом попробуй, докажи, что ты взял. Поэтому ребята сами члены киноклуба, у них была коробочка чаевые, они сами собирали и они сами покупали. То есть, ну, главное, чтобы деньги, естественно, не попадали в учителю в руки, иначе потом, ну, это опасные вещи. А что касается их инициативы, то, пожалуйста, они сами собрали и они дальше покупали одноразовую посуду, печенье. Это вот вопрос, да, когда уже киноклуб самостоятельно начинает расти. А так больше нас никто не финансировал. Сейчас мы тоже будем открывать вообще много благотворительных на По начало, потому что нам даже работать пока негде в университетах, потому что устав ну, отмен в Украине сейчас, жесткое сокращение штатов идет, и поэтому те, кто приехали из Крыма, нас никто не ждет в плане трудоустройства. Вот одна из наших коллег с трудоустроиться. мы сейчас вот при этом университете попробуем открыть и будем просто в свое свободное время бесплатно приходить и проводить. Вот. Поэтому. Но если, я не знаю, как вы дружите с общественными организациями, но если как-то ваш клуб начнет дальше расти, то можно делать совместные проекты и, в принципе, получать какое-то грантовое финансирование. Ну, там надо думать, в зависимости от того, куда вы придете, да, если вы там придете на создание собственных роликов. Мы вот вышли на этот городской конкурс видеоработ, и там, да, мы просто там, ну, замучили наш горсовет, наших депутатов, и они там дали нам какие-то деньги на призы. И вы, мы смогли купить три кинокамеры, три жестких диска вот этих переносных, и три фотоаппарата. Вот это те деньги, которые мы просто из ну, горсовета выбили, мы знали, на каких депутатов давить, Хотели пособирали и эти призы. Ну, то есть вот такие формы финансирования. А так мы будем бесплатно работать. Вот. Спасибо вам большое за внимание, за что вас будет.